Провести досуг культурно. В минувшие выходные по всему миру прошла акция «Ночь в музее». В том числе она прошла и в нашем городе Якутске. Павел Танин продолжит. У входа в Национальный музей табличка, что свою работу в субботу он завершает в 6 часов вечера. Однако с 7 часов от посетителей не было отбоя. Именно в это время здесь началась акция «Ночь в музее». В культурной программе были задействованы все 3 этажа. Кроме самих экспонатов, в фойе музея расположились художники, рисовавшие портреты посетителей. Стоит отметить и то, что все пришедшие смогли оставить свой след в искусстве. На лестнице на 2-й этаж расположилась целая стена творчества. Любой человек, пришедший в Национальный художественный музей на акцию «Ночь в музее», мог нарисовать любую картинку или же просто написать какое-то слово. Но я думаю, мы тоже не останемся в стороне и напишем заветную фразу. Особое внимание к себе привлекли живые картины. Чтобы лицезреть плод сотрудничества творчества цифрового и художественного, посетителям было необходимо воспользоваться своими смартфонами и установить на него специальное приложение. В Play Market необходимо скачать приложение Якутия Art Museum. И когда вы наводите на картину, то вы сможете эту картину увидеть уже в новом формате. Стоит отметить, что все оживающие картины можно увидеть в любой день, а не только во время акции. Кроме технических новинок, некоторым посетителям акции музей навеял воспоминания о былом. А выставка интересная. Ну, во-первых, я уже давно этого всего не видела. И вот тут воспоминания такие, картины, знакомые с детства. Интересно, понравилось. Помимо всего вышеупомянутого, НХМ порадовал всех присутствующих тихой дискотекой, акустическим залом с живой музыкой и не только. В то же время в 9 часов вечера свои двери в рамках акции открыл музей имени Ярославского. Он, как всегда, порадовал гостей ожившей историей. Экспонаты, описывающие историю республики, оживали, как только к ним подходили экскурсионные группы. Здесь и становление Якутского края, и участие наших земляков в Великой Отечественной войне. Но не обошлось и без нововведений. В этом году впервые была организована экстрим-экскурсия. В залах с экспонатами на 1-м этаже был выключен свет, а людей, дабы придать острых ощущений и оправдать название, пугали аниматоры. Это новая идея, дебютная получается. Это наша идея. Вот по крикам, наверное, вы слышали, уже идея нормальная оказывается. Если эта самая идея нормально пройдет, то уже в следующем году мы ее улучшим. Остается добавить, что с каждым годом все больше людей приходит на акцию в «Ночь в музее», чтобы прикоснуться к творчеству, искусству, а также к истории родного края. Павел Танин, Дмитрий Сергучев. Новости столицы.